А в финале мы сделали «Осенний букет 2» со слоганом «Мне нравится, что вы больны не мной». Пиар не влияет на продажи напрямую, он помогает им. И на всю эту большую страну одна Елена Васильевна Малышева с матками размером в 3 человека. То есть у меня была прям четкий образ того, чего я хочу. Я хочу быть журналистом. И я поступил в Владимире и отучился. И вот пока я учился, во-первых, страна менялась, я менялся. И в-третьих, когда мы закончили, был кризис 9-го года, 8-9. И в медиа он был очень серьезный, журналистов был переизбыток на рынке, устроиться никуда не получалось, и я не устроился журналистом. А потом уже долго, мучительно пытался вообще придумать, чем заниматься и как-то туда попасть. Вот попал в пиар. Придумал пиар и попал в пиар. Поэтому оказался не в медицинском, оказался вполне себе в таком жестком корпоративном пиаре. Издательство корпоративных медиа, сейчас это коммуникационное агентство. И это было жутко интересно, потому что я оказался в компании, которая делает корпоративные медиа для кучи других компаний. И у тебя есть прекрасная возможность посмотреть, как это в разных компаниях обстоит. Такое экспресс-погружение в рынок и экспресс-погружение в ситуацию на этом рынке. Очень полезно. Поэтому я не сразу стал пиарщиком медицинской компании. Зато ты сейчас нам очень удобен, да, вот чтобы на твоем примере, знаешь, что разобрать. Ну, то есть инвитро в свое время, сейчас, да, инвитро, это один из крупнейших игроков на своем рынке. Ну, они крупнейшие игроки, никуда не делись, да. It's official. А Генотек один из лидеров или лидер рынка генетического тестирования? Персональная генетика в России, конечно, лидер, абсолютный причем. Соответственно, как мне с тобой поговорить о том, как продвигать медицинскую компанию, как заниматься пиаром, заниматься маркетингом в этой сфере. Вот сначала хочу разобраться, ты себя считаешь пиарщиком, ты пиарщик или ты маркетолог? Или какая вообще твоя роль в этом мире? Я не маркетолог, я точно не маркетолог, и в общем, у меня нету таких амбиций прямых. Я люблю слово коммуникатор, потому что нету больше классического понимания какой-либо из этих профессий. Все очень сильно перемешано. И самый адекватный до сих пор подход — это интегрированные коммуникации, когда вы работаете вместе со всеми, с диджитом, с маркетингом, с классическим пиаром, с ивентом. И когда это все вместе, тогда это работоспособно. И мне нравятся те компании, в которых это идет в связке. Там, в больших корпорациях это департамент маркетинга и коммуникаций, в более мелких компаниях это просто такое горизонтальное сотрудничество всех направлений, но это обязательное условие сейчас, потому что ничего не бывает в вакууме. Ты вот можешь представить стратегию успеха во всех этих секторах, ну, на примере этих компаний, где ты работал. Давай какой-нибудь фреймворк им нарисуй. Вот что у вас происходит, как вы это делаете? Вы же успешные чуваки. Как успешно вот мы сейчас вот четко обозначили 3 замечательных темы. Медицинская, инновационная, информационная. Информационная включает в себя IT еще и все такое. Да? Все эти 3 направления, мы их можем разложить в коммуникационные темы. Вот у нас их 3 основных, вот мы их назвали. Медицина первая, генотек, назовем, будем прям примитивно, как мы, собственно, делали и в предыдущих местах. Вот примитивно. Генотек, медицинская компания. Что это значит? Это значит, что мы то есть мы должны донести, что генетика — это часть медицины. У нас это не так просто в стране устроено, потому что у нас вообще недоверие к науке колоссальное, вообще недоверие ко всему. У нас вообще полная потеря доверия к чему-либо. И пандемия нам продемонстрировала это в удивительных масштабах. Я не ожидал такого катастрофического кризис веры, катастрофического ощущения. Это первое. Второе. У нас есть большая и сложная тема табуированности разговора о теле, здоровье и медицине. Это табу. Мы еще в инвитро проводили с ЦИОМом опрос, где, по-моему, 70% людей стеснялись говорить с врачом о проблемах ЖКТ, желудочно-кишечного тракта. То есть это уже стало тоже табуированным. И на всю эту большую страну
одна Елена Васильевна Малышева с матками размером в 3 человека. Вот она одна может говорить не табуированно, все остальные не говорят. И у нас получается такой перегиб, посерединке никто не говорит. Поэтому мы должны решать эту проблему, как просвещая людей и рассказывая вообще, что такое генетика, что это за наука, как она устроена. Дальше, снимая табуированность различных тем и разговаривая на эти темы. И третьим, объясняя уже сюда, вот к этим глобальным задачам, объясняя, что вам лично может дать генетический тест. И мы расписываем эти темы и выбираем те инструменты, которые максимально подойдут. Дальше берем там тему инновационную. Понятно, что мы участвуем в кластере Сколково, мы будем в кластере Ломоносов, тоже об этом мы уже сообщили на Москве-24, тут уже и не надо скрывать. Мы очень зависимы от, третье информационное, от сотрудников, которых называют биоинформатики. Нам нужно в том числе работать там над HR-брендом и привлекать людей с редкой для России профессией биоинформатик, например. Ну, там еще много других. И чтобы к нам приходили, нам нужно рассказать, как, в общем-то, устроена эта система под названием генотек. Что это не только лаборатория, что это огромный IT-отдел, что это вот выглядит так, и людям тоже становится понятнее, откуда берутся результаты. А дальше мы подбираем инструменты. Там, для инновационной компании подходит прекрасно классический пиар. Мы комментируем события отрасли, мы рассылаем какие-то наши события, которые произошли. Там Яндекс инвестировал в генотек. Понятно, что об этом все должны рассказать. Об этом сложно не рассказать. Это всем интересно. Потому что, интересно, а как Яндекс связан с генетикой? А вот так. И если что-то дальше происходит, то мы включаемся в этот информационный ньюсджекинг. И таких вещей много. Компания медицинская научная. Мы участвуем в международном консорциуме по ковиду. Мы делаем исследования с международными и российскими университетами, совершенно разные вещи. Там, сейчас большое будет количество материалов по депрессию, которые мы тоже участвовали в этих исследованиях. Там, в прошлом году было очень много совершенно разных тем. В конце года мы вместе с Копенгагенским университетом выпустили в медицинском журнале из издательского дома Lancet историю про наше исследование про ожирение. Очень интересная генетическая не аномалия, а закономерность высветилась. То, что если у человека есть генетические признаки к ожирению, и он ведет пассивный образ жизни, то мы получаем мультипликативный эффект. Про это очень сложно объяснять. Ты сначала сам должен понять, что здесь. Это классическая наука. Она не призвана, то есть каждая научная статья не спасает человечество от проблемы, она делает шаг к этому. И это очень сложно переводить на русский язык, не в прямом смысле, а в переносном, чтобы людям было понятно. Мы там, и наша задача, вот такие наши научные исследования, в которых мы участвуем, людям рассказать. И, соответственно, про них средства массовой информации пишут, и мы создаем не только образ компании, которая продает генетические тесты, но и вот показываем, что мы не воздух продаем, мы сами участники научной деятельности. И вот мы свои же труды вам же предоставляем, и, как мы говорили, тест сдал один раз в жизни, а дальше получаешь постоянно новую информацию. Ну и, в принципе, популяризация самого понятия там, медицины и генетика. Это могут быть спецпроекты, средствах массовой информации, с блогерами, со всем подряд. Это могут быть также методы классического пиара, это может быть производство собственного контента. Вот у нас был классный спецпроект там, уже 2 года, ну не 2, а 1,5 года назад, с «Эхом Москвы», где журналисты «Эхо» сдали наши паспорта и написали каждый по 4 разных эссе на ту тему, что он узнал и как изменилось его существование. Как я провел лето, да, и что, да, что и некоторые из них настолько были вот поражены и рады такому участию в рекламном спецпроекте, что живут с этим до сих пор. Мы
там замглавного редактора «Эхо Москвы» Максим Курников, он рассказывал то, что, вот мы буквально его снимали в нашем подкасте, он рассказывал, что для него это был как поход к психотерапевту. Он про себя не то, что слишком много нового узнал, он скорее подтвердил те вещи, по которым он догадывался, ему стало гораздо легче. Он такой, ага, все, пойми и прими. Ты думал, что это так сложилось, а ты тут видишь, что так еще и запрограммировано. Давай подведем этот И итог. финальное, да, это собственный производство собственного контента. Посмотрите, это делают более-менее уже все. Да? Вот у вас есть помимо того, что вы предоставляете сервис, у вас огромное количество, там, блог собственный, вы снимаете какие-то ролики, образовательные программы и так далее. Там Тинькофф журнал сделал медиа, который читают, оно корпоративное, но его читают не только клиенты Тинькова, но и все остальные. И у нас тоже есть такое бренд-медиа в широком смысле слова, которое называется «Просто такая генетика», который и аудиоподкасты, и YouTube-шоу, и там много чего другого. Можешь разнести какой-то спектр, да, градиент от самых часто задействуемых инструментов в вашем обиходе до, там, ну, типа, реже? Ну вот по какому-то Нет, я критерию. так не смогу, потому что я давно исповедую концепцию кастомизированных коммуникаций. Вот у вас есть огромное количество разных аудиторий. И сейчас нет возможности делать что-то для всех сразу. Да, нету никакого общего населения Российской Федерации или населения Земли. Оно все дико разное. И это очень видно и поколенчески, и там, по сословиям, которые у нас вроде их нету, но все равно по регионам. Это все очень разные ситуации и очень разные аудитории. Я очень часто это говорю, но вот условно в 75-77 год какой-нибудь была бы в Советском Союзе капитализм и реклама, все бренды бы пришли к Алле Пугачевой и купили бы у нее рекламу, она бы рекламировала примерно все, и это бы попадало примерно во все разрезы аудитории. В Инстаграме 80-го года. Да. И это бы точно попадало во все разрезы. Сейчас такого персонажа, такой темы, такой мысли, их нету. Люди не знают там. Вот я постоянно слушаю по какого-то Хазбека. Я не знаю, что это такое, кто это, что это за персонаж. Но вот его стали где-то везде упоминать. Но у него есть какая-то аудитория. Его же даже для чего-то вот какое-то американское, по-моему, Макдональдс или какой-то американский бренд сделал, я просто сегодня читал, сделал с мемом с ним какой-то в Инстаграме картинку, использовал этот мем. Они не до конца поняли, он, как я понимаю, они решили, что он ребенок, а он, по-моему, не ребенок. Не знаю, но я знаю, что это есть. Есть там, условно, певец Бублик, по которому я постоянно вспоминал, и какая-нибудь современная группа, что там сейчас гремит уже, Моргенштерн уже прошел, там, ну, еще кто-нибудь появляется, они появляются каждый месяц. Там какой-нибудь тиктокер новый, который стал тоже очередной популярным, мы про него еще не знаем, а он уже имеет огромную аудиторию. И вот эти две вселенных, они вообще никак не пересекаются. Поэтому, если мы хотим что-то до кого-то донести, мы сначала должны эту аудиторию максимально обрисовать. Вот когда я говорил про спецпроект с «Эхом Москвы», мы совершенно точно прям вот говорим «Эхо Москвы», мы портрет аудитории сразу видим. Вот они все стоят, мы их все видим. Вот Елена Степановна, она с 93-го года слушает. Это то, что господин Доренко, Царство Небесное, говорил, либеральная бабушка. Вот у него такой был сатирический термин. Вот это она. Вот молодой человек, 35 лет, позвольте мне его называть молодым. А сейчас возраст очень сильно сменился. Он интересуется политикой, жизнь стала очень активная, и вот такие говорящие радиостанции не музыкальные, они очень резко выросли за последний год. Вот он слушает эту радиостанцию, а вот посерединке там люди среднего и высокого достатка, там бизнес-сообщество, малый и средний бизнес, высокий бизнес, и политическая элита. Вот мы их все видим моментально. И у каждого ведущего этой радиостанции есть свои доброжелатели, ненавистники, враги. Это видно в комментариях под Ютубом, это слышно, когда им звонят. И
это очень бурно живущий организм, и когда мы туда приходим, мы сразу понимаем, какую аудиторию мы задеваем. Когда мы делаем какую-то коммуникацию в СМИ для всех, мы не до конца понимаем конкретную аудиторию. Это способ увеличить охват и знания о компании. И кто-то заинтересуется, пойдет посмотрит, что это такое. А когда мы делаем какую-то рекламу в соцсетях, то мы ее можем таргетно настраивать. И мы можем сделать 10 креативов и направить их конкретно разным аудиториям. И они будут цепляться за свое. То есть здесь нету частотности, что лучше использовать, что хуже использовать, что надо чаще брать, а что надо реже брать. Тут надо брать конкретный инструмент под конкретную задачу, понимая, кому и что мы хотим сказать. Это работает так, и у меня нету статистики по частотности всего. Желательно иметь баланс всех инструментов. Ну, пример проекта Москвы, да, очень хороший. Я из него для себя такой вывод делаю, да, что ты смотришь на конкретную аудиторную группу и пытаешься представить, что и как на них лучше всего сработает, через какие там медиа или инструменты на них заходить, какое сообщение делать. То есть аудиторная группа, ее портрет, и в принципе возникает интуитивное понимание, что и как на них сработает. Конечно. Ну вот смотрите, вот генетический тест. У нас генетический паспорт объединяет в себя несколько тестов. Но, конечно, человеку выгоднее купить сразу весь генетический паспорт, это ему будет дешевле, и он получит сразу весь объем информации. Есть люди, которым интересно узнать про свое происхождение и про свой род, и, может быть, найти родственников. И для них можно сделать креатив с упором на это. А женщинам, они у нас более образованные и внимательные в стране, и к своему здоровью относятся гораздо лучше мужчин. К ним можно сделать упор на здоровье. И вот здесь мы можем выстраивать вот такой веер креативов коммуникации для этих разных аудиторий. Вот мы делаем, например, там, Локомотив купил в прошлом году у нас тесты для всей команды. И это пойдет в спортивные средства массовой информации, и здесь аудитория спорта узнает, вспомнит, услышит еще раз про существование генетического теста и про генотек. Замечательно. Это вряд ли узнает домохозяйка из Воронежа.